Дорогие друзья, компания Дома Каминов и подписчики в YouTube. Хотим презентовать, собственно говоря, такого плана камин, открытый для пространства и расположения в центре любой комнаты. Чем он примечателен? Ну, во-первых, он со всех сторон открытый для просмотра и визуализации огня. То есть вы можете его смело поставить, если у вас ресторан в центре своего помещения, вокруг него сделать там, я не знаю, барную стойку, столы, рассадить туда людей, и все будут просто лицезреть эту красоту. В нем есть подсветка внутри камина, пожалуй, ни у кого из других торговых марок и производителей такой опции нет. То есть внутри, где камера сгорания, где высокая температура и, собственно говоря, непосредственный огонь, там есть подсветка, которая делает камин уникальным. В ночное время, кроме горения огня, вы еще получаете подсветку. Двери открываются таким вот образом. Для закладки дров и доступа с двух сторон. Есть некая чаша с колосниковой зоной и камень в толщиной 3 сантиметра, керамика, уложенная по периметру внутри камеры сгорания. Камин мега крутой. От торговой марки Хергум. Вот, собственно говоря, сказать особо добавить нечего. Это только нужно себе приобрести. Однозначно. Спасибо, Арсеев Флаг. До новых встреч. Подписывайтесь на наш канал. Хотим презентовать, собственно говоря, такого плана камин, открытый для пространства и расположения в центре любой комнаты. Чем он примечателен? Ну, во-первых, он со всех сторон открытый для просмотра и визуализации огня. То есть вы можете его смело поставить, если у вас ресторан в центре своего помещения, вокруг него сделать там, я не знаю, барную стойку, столы, рассадить туда людей, и все будут просто лицезреть эту красоту. В нем есть подсветка внутри камина, пожалуй, ни у кого из других торговых марок и производителей такой опции нет. То есть внутри, где камера сгорания, где высокая температура и, собственно говоря, непосредственный огонь, там есть подсветка, которая делает камин уникальным. В ночное время, кроме горения огня, вы еще получаете подсветку. Двери открываются таким вот образом. Для закладки дров и доступа с двух сторон. Есть некая чаша с колосниковой зоной и камень в толщиной 3 сантиметра, керамика, уложенная по периметру внутри камеры сгорания. Камин мега крутой. От торговой марки Хергум. Вот, собственно говоря, сказать особо добавить нечего. Это только нужно себе приобрести. Однозначно. Спасибо, Арсеев Флаг. До новых встреч. Подписывайтесь на наш канал. Хотим презентовать, собственно говоря, такого плана камин, открытый для пространства и расположения в центре любой комнаты. Чем он примечателен? Ну, во-первых, он со всех сторон открытый для просмотра и визуализации огня. То есть вы можете его смело поставить, если у вас ресторан в центре своего помещения, вокруг него сделать там, я не знаю, барную стойку, столы, рассадить туда людей, и все будут просто лицезреть эту красоту. В нем есть подсветка внутри камина, пожалуй, ни у кого из других торговых марок и производителей такой опции нет. То есть внутри, где камера сгорания, где высокая температура и, собственно говоря, непосредственный огонь, там есть подсветка, которая делает камин уникальным. В ночное время, кроме горения огня, вы еще получаете подсветку.
Двери открываются таким вот образом. Для закладки дров и доступа с двух сторон. Есть некая чаша с колосниковой зоной и камень в толщиной 3 сантиметра, керамика, уложенная по периметру внутри камеры сгорания. Камин мега крутой. От торговой марки Хергом. Вот, собственно говоря, сказать особо добавить нечего. Это только нужно себе приобрести. Однозначно. Спасибо, Арсеев Флаг. До новых встреч. Подписывайтесь на наш канал. Хотим презентовать, собственно говоря, такого плана камин, открытый для пространства и расположения в центре любой комнаты. Чем он примечателен? Ну, во-первых, он со всех сторон открытый для просмотра и визуализации огня. То есть вы можете его смело поставить, если у вас ресторан в центре своего помещения, вокруг него сделать там, я не знаю, барную стойку, столы, рассадить туда людей, и все будут просто лицезреть эту красоту. В нем есть подсветка внутри камина, пожалуй, ни у кого из других торговых марок и производителей такой опции нет. То есть внутри, где камера сгорания, где высокая температура и, собственно говоря, непосредственный огонь, там есть подсветка, которая делает камин уникальным. В ночное время, кроме горения огня, вы еще получаете подсветку. Двери открываются таким вот образом. Для закладки дров и доступа с двух сторон. Есть некая чаша с колосниковой зоной и камень в толщиной 3 сантиметра, керамика, уложенная по периметру внутри камеры сгорания. Камин мега крутой. От торговой марки Хергом. Вот, собственно говоря, сказать особо добавить нечего. Это только нужно себе приобрести. Однозначно. Спасибо, Арсеев Флаг. До новых встреч. Подписывайтесь на наш канал.